полная машина. Завтра в рейс. Во как присела. Хорошо будет идти по трассе, мягенько. Завтра туда. Именно туда, куда нельзя говорить. Отвезем все необходимое. Пожелайте удачи в дороге. Спасибо, кто помогает. Реально люди приходят, приносят и посылки присылают. Просто удивительно, как люди сплотились и как, как все это классно. Как классно чувствовать, что ты занят, ты помогаешь. И люди тоже самое помогают, приносят. Показывает мне Оксана, где бои были Стреляли по домам, разваленные дома Отлично. Ну асфальт сохранился, я тебе скажу Асфальт еще нормально сохранился Чувствуется Колесами чувствуется, что техника ходила усеничная, Но места есть, он вот, ямы от прилетов ну, уже и полотали даже Он вообще дом вот дома вон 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 все развалено вон блять люди без крыш а здесь видать что-то серьезно вон люди без крыши остались дома у людей до сих пор вот развалено все это простые люди вот вот Под, с чего-то с танка стреляли, наверное, чтобы разместив такую вот плиту бетонную, то сгорелась танка, тоже кошмар. 21 век. Беспредел на ровном месте. Так дымерка это ну, Слушайте, типа зажиточные добрый. люди. Ну, Нормальные, да, когда на Если аиста вернулись, значит будет мир.